знаю. Так, начинаем разжигать камин. Супер важное. Как это делать вообще? Покупные дрова. Сейчас как подожгем его. Жидкость для розжига. Страшно. Сейчас как задымит сюда. Ну, давай пробовать. Значит, вот это выдохшийся. Она не горит. Жидкость для розжига не разжиг. Горит? Размывается. Класс. Когда будем дрова подкидывать? Пока не надо лучше. Класс. Ну вот, наконец-то камин. Классно. Я хочу, чтобы побольше был костер. Сейчас разгорится. Камин и море. И все рядом. Раз. И для самих детей.